Всем привет! И сегодня я вам расскажу, как можно проебать впустую 2 косаря рублей. В общем, перед вами ЖК-телевизор Samsung, модель LE32D451G3W. Сделан, точнее собран у нас в Калуге, в России. Там, где, в принципе, собирается большинство самсунгов. Да и не большинство даже, а все самсунги, которые у нас в России продаются. Давайте посмотрим на него получше. К сожалению, тут темно, сейчас я подсвечу. Такой вот телек. Здесь вот сенсорные кнопки. И светодиод дежурного питания. Экран у него целый. И теперь давайте развернем его задней стенкой. Вот так вот он выглядит сзади. Здесь вот 8, которая, кстати, не от него, а от какого-то Philips'а. Не знаю именно от чего, потому что родной шнур должен быть угловой. Пожмутились. Отдать угловой родной провод. Такой вот набор разъемов. Блять, фокус. И вот наклейка с моделью. Как видите, написано ЖК-телевизор. Это значит то, что подсветка у него на лампах. Потому что если будет ледовская, то будут писать LED-телевизор. Этот же на лампах. Тут у него есть... Что там? HDMI, USB и слот для CAM-модуля. И вот подставка глянцевая на 4 винтах. С ним был вот этот вот пульт, абсолютно такой же, как был с полосящей плазмой, которую, скорее всего, я так и не сделаю. Давайте посмотрим на него. Сейчас он выглядит очень даже хорошо. Но он был довольно-таки загаженный, вот особенно вот между кнопок. Как вы знаете, это почистить практически нереально, поэтому пришлось его разбирать. А вот такие вот пульты хрен разберешь без коцков. Вот особенно самсунговские пульты очень туго разбираются. Так что осталось вот что. Немножко коцков, но теперь он полностью чистый и идеально работающий. Как вы уже, наверное, поняли, купил я его за 2000 рублей. Хотя изначально цена была 3000, но, может странно, может нет, я предложил торг до 2000 рублей, так как там непонятно, может быть, что с ним. Я вообще сначала не знал, у него подсветка не работает или изображения нету, потому что было заявлено, что нет изображения. И фотки даже были даны не его, а из интернета. А теперь давайте пройдемся по внешним дефектам, которые сразу бросаются в глаза. А для этого нам надо было развернуть его вот так вот на бочок, чтобы показать подставку. Итак, отдаляю камеру, и что же мы видим? Мы видим такую нехеровенькую ржавчину. Прямо вот со стороны лицевой панели. Вот она. Вот. Вот там, вот здесь вот она уже вот заканчивается. Где-то на серединке. Из внешних дефектов это все. А теперь к внутренним дефектам. И внутри есть точно такая же ржавчина. Так. Она есть на железной планке. Вот знаете, наверное, кто разбирал матрицы, особенно вот у таких самсунгов, здесь снимается рамка, откручиваются болты, которые с лицевой стороны, снимаются боковушки и снимаются верхняя и нижняя.
И, кстати, я такого не ожидал. Я не знаю, как, почему, но он включился. И вы уже увидели, что с ним, собственно. Но я продолжу то, от чего отвлекся. Значит, снимаются вот эти вот боковушки, снимается вверх, вниз и на нижней железной штуке, которая держит вот эту вот ЖК-панель. На ней точно такая же ржавчина идет вот тут вот. Там как будто туда вот где-то затекло. Здесь она прекращается. И я совсем чуть-чуть есть еще вот тут. Но это не самое интересное. Самое интересное, что так как здесь экран с довольно-таки маленьким разрешением 1366 на 768, то есть как у ноутбуков, у него всего лишь один гибкий шлейф, который идет от стекла к дешифратору. Он находится примерно вот тут вот, точнее не примерно, а вот тут посерединке. И его совершенно никак не задело. Там нету ни окислов, ни коррозии, ни прогаров, ничего там нету совершенно. Нигде он не отслоился ни от стекла, ни от платы. И на плате тоже никаких окислов нету, потому что вдобавок там есть такой слой, который защищает от пробоя. Ну, короче, налеплена изоляция на саму железную планку. Поэтому там и ничего и не попало, и не заржавело, и плата в полном порядке, без окислов, и ничего там не отвалилось. Пайка там в порядке. На майне пайка тоже в порядке. Шлейф целый, прозванивается без трещин. И как вы видели сейчас, когда он включился, у него отсутствует именно изображение. Подсветка у него работает. Давайте я вам покажу это еще раз. Включаем. Подсветка загорается слабенько. Сейчас должно быть типа лого Samsung. А вот когда включился уже сам канал, подсветка стала яркой. То есть, ну здесь она работает так, что когда картинка темная, то и подсветка более слабая. Когда картинка яркая, подсветка более сильная. И вы сейчас это наблюдаете. Вот смотрите. Переключаем канал. И подсветка помигивает. И изображение отсутствует полностью. Нету никаких ни полос, ни подтеков, ни трещин. То есть матрас целый. Кстати, вот так вот слегка постукивать никому не советую. Хотя от этого, в принципе, ничего и не должно случиться. Итак, самое интересное. Когда я ковырялся в нем, я уже успел промерить. Напряжение на матрицу должно идти плюс 12,5 вольт. Как написано на плате матрицы написано 125В. Ну, не знаю, какого хрена точку не поставили, но это значит 12,5 вольт. 125 вольт здесь быть просто не может. А приходит тут 12,2. Я думаю все-таки, что это норма. Но на матрице нету ничего. Как я уже сказал, шлейф исправный, без трещин. Дорожки вот эти вот, которые на кончиках шлейфа, у него без трещин. Нет никаких окислов. Я пробовал его и переворачивать, и шевелить во включенном состоянии. Это ни хрена не дает. Так что перед тем, как что-то купить, в надежде, что вы это восстановите, вы сначала хорошо подумайте, а надо ли вам этот геморрой. А потом все-таки попробуйте сторговаться. Мне повезло, хоть чуть-чуть, но повезло. Я сторговал 1000 и как-то так. Так-то он продавался за 3. Ну, с другой стороны, у нас есть пульт, у нас есть в непонятном состоянии целая матрица, у нас есть подставка, блок питания абсолютно исправный,
абсолютно исправный инвертор с лампами. И в непонятном состоянии то ли исправен, то ли нет майн. Так что даже не знаю, что и делать. Его можно попробовать продать вот так же обратно на лоха. Но я таким не занимаюсь и не хочу, если честно. И сам телек жалко хочется сделать. Так что буду ждать случая, когда появится подобный донор с подобной матрицей. Или буду искать, к чему ее подкинуть. Так как я уже смотрел, автономного режима у нее, скорее всего, нету. А может быть и есть, черт ее знает. Сейчас я не могу даже вам модель сказать матрицы, но она где-то у меня была сфоткана. В общем, матрица там 1366 на 768 на лампах. Всего лишь один шлейф на стекло идет. Этот плата снизу. И самое главное, вот еще, кстати, самое интересное, что здесь в самом телевизоре никакой отдельной платы Текона нету. Здесь майн, выходит шлейф, заходит в матрицу. Все. Текон, по-моему, в самой матрице получается. Так что еще сложнее. Вообще. Печально все. В общем, пишите, что думаете. Если собрались писать, все-таки, надеюсь, вы внимательно слушали, потому что на тупые вопросы я отвечать не буду. Мол, я вот сейчас все рассказал, а кто-нибудь напишет, это ты шлейф там передергивал или и так далее. Я вот сейчас вам все рассказал, если вы внимательно слушали, причем рассказал даже 2 раза. Так что вот такой вот геморрой за 2000, блядь, рублей. Ну все, в принципе, все на этом. Всем пока.